Что, помочь надо, наверное, да? Не, ну так-то поснимать лучше. Помогать. Ну, На базе. Все. Я не знаю. А что тут знать? У вас тут что-то все меняется по-другому. так я на рыбалку еще не ездил. Ты знаешь, сколько впечатлений? Нет? Ну, потому и хочу заснять. Блин, много сломал. Ну ёпрст, Семен. За пробку?